Именно этот скрип, да, нас беспокоит? Вот владелец говорит, буквально 4 дня назад появился. А год там какой у машины? 12? А пробег, Володь? Сколько? 208. 208? Так это в итоге что скрипит? Решетчик новенький. Скрипи, сейчас посмотрим. Или сам ремень вот этот. Или ролик там уже. Просто подшипник износился. На этом. Ремень. Не помню, кроме его сейчас сниму. Действительно, как новый. Давно менялся? Давно менялся? Это 310 пробег. А с этим? Понятно, что с этим. Ну, весь ремень каким-то маслом пролитый, что ли. Там новый натяжитель. Там проблема больше в ремне была, ремень пищал. Подшипник тоже такой, ну, А ремень может пищать, да? Ну, конечно, на него масло есть, видишь, вот черное. Скорее всего, из-за этого пищит. Почему там масло? А что за масло? Да похоже на жидкость был. Или меняли, разлили, возможно, ремень попал и все. Он пропитался и как бы он буксует просто. В любом случае подшипник все равно нужен. Ну, подшипник, да, там подшипник тоже подуставший. Ну, писк шел от ремня, да. Ну, эти под черные. От маленького. От маленького, да. Пролили, бачок ее, может, снимали или еще что-то делали. Вот, видишь, шкив масла, вот так. Вот это все масло. Поэтому ремень пропитался и начал пищать. В смысле? Он Ну, пробуксовывается. это гуровская жидкость. Это гуро сверху, Она я маслянистая. изначально, да, заметил, что там на защите вон, видно, или меняли, разлили. Ну, то есть нужно еще отмыть. Ну это да, это я забыл. Просто сейчас надо замыть чуть-чуть. Просто, скорее всего, когда при замене просто на ремень попало и все, он пропитался. А у него это как-то владелец комментирует, как-то совпало это, да? После я замены. особо не понял, но у них у всех все хорошо. А где менял, не говори, да? То есть достаточно замыть эту жидкость или Ну, что? я сейчас, да, замыл все, сейчас я сниму подшипник сразу на компрессор поменяю. А, подшипник в любом случае Ну поменял. да, он уже такой, подуставший. Ну, уже меняли раз подшипник. А он в руках чувствуется или что? Нет, а вот смотри, видишь, кернили. Вот, следы, менялся подшипник. Ну, не страшно, как бы, в таком пробеге нормально. Ну, сейчас там заменим подшипник, новый ремень, и все, готово. На какой подшипник ставим? Ну, короче, коля ставим после. Такой же, наверное, и стоял. Нет, там стоял другой, там, по-моему, СМР стоял или что-то такое. Его также нужно фиксировать? Ну, да, там были эти закерненные. Сейчас мы... А в оригинале это какой? В оригинале тоже закернено. А, даже так? Да. Они там выемки есть, я по штатным местам сейчас закерню. Это обычная графитная смазка.
его начать никак не регулируется, да? То есть он Ну, вот здесь такой. сразу без натяжения, да. заряжается с натягом. Ага. Не выставили, скорее всего. А ты обратил внимание на что? Не, ну просто посмотрел, просто резина тут у человека есть, просто ступенечками, кусочки. Просто глянул, подрамник стоит, ну, неровно, да, стоит. А поясни там, как он выставляется. Не, ну здесь вот есть отверстия, вот они, вот здесь. Палец ставит специально направляющий, Ага. и он центруется. Он смещен Ну, там влево, происходит- влево, да? Он смещен, да. Тут видно это очень сильно. Он, отверстие не соосно вообще. Ну, как бы. Это происходит развалин, надо... А это должно быть такой же овальный отверстие, да? Ой, овальный штырь, да? Не, они круглые два штыря ставятся, просто здесь этот ход маленький есть, там все-таки происходит развалин, когда делают, они регулируют. Ну, то есть он, получается, сейчас слева смещенный, соответственно, весь. Да, вот так вот смещенный. А спереди такого нету? А спереди нет, он же регулируется указали, отпускаются все болты и выставляются, центруются. Это делается, у нас тут развалин обычно. Это дилеры должны знать, они это делают, обязаны просто. А больше вопросов нету, да? Нет, пока так нет. Скажи, что стоит.